Депутатський час на телеканалі РТС. я вітаю наших глядачів сьогодні. в нашій студії народний депутат України Ігор Молоток, який я нагадаю, був обраний у 2012 році по 160-му виборчому округу, це Конотопський і Шосткинський райони. Також для інформації нагадаю, що тоді за ігоря молотка проголосувало більше 23 тисяч людей, і в нього перший результат це більше 31% голосів. Пане Ігорі, вас вітаю в нашій да. студії. Доброго дня таке маленьке досіє. Ну і судячи з інформацією. Я приб'ю трошки ще й Кралевецького часчастина ага. району. Добре, пасібі. Судячи з інформації в інтернеті, ви досить активний народний депутат. Ви в своєму окрузі працюєте ще більше ніж до виборів, плюс іще соціальні мережі, плюс персональний сайт і онлайн приймальня Ну чому таке відношення? Ну не часто його побачиш, відверто кажучи. Ну, ну, а вы это ну, вот сам так. Знаете, вот около четырех месяцев у меня понадобилась предвыборная кампания. Это была кампания, если мы все помним, жесткая такая, конкурентная. Было 18 человек на одно место в 160 округе. И как бы она такая завела и задала тон дальнейшей работы. Она не прекращается. Я вам честно хочу сказать, что открытая приемные в тот же день, они вот проработали уже, сейчас будет скоро год, это в Шостке и в Конотопе, они работают каждый день с 10 до 15, и там тысячи людей приходят на прием. То есть это такая вот работа ну, ежедневная, ежедневная помощь людям. И, честно говоря, для людей немножко такой даже шок, что появилась и онлайн-приемная, где в интернете могут задать вопросы. Естественно, есть еще новшество, которое мы придумали, наверное, сообща с людьми, вместе с избирателями, это еще и анонимное обращение или анонимная жалоба на чиновников действует великолепно уже несколько чиновников было предупреждено и несколько чиновников поменяли свои взгляды на отношения с людьми есть то -то информация правдива? конечно то есть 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 информация и про медработников есть и про работников милиции то есть это уже я могу даже не хотел бы в эфире называть фамилии, но это, это уже действует, и действует очень шикарно. Есть, конечно, помощи, если уже говорить о помощи людям конкретно, можно там перечислять и крыши, и дома, и подъезды, это все продолжается, как бы есть в таком журнале у нас «Разберемся», значит, был опубликован журнал «Перед выборами», и мы записывали все претензии и все вопросы от избирателей, да? Там вплоть до того, что с каждой вот лавочка должна установлена быть возле такого-то подъезда, на таком-то, и она записана была. Такое-то дерево нужно было спилить, и мы идем по этому, по этой программе разберемся. Вот работаем непосредственно вот с тем журналом, будем говорить походным, который взяли курс на пять лет. Люди меня избрали на пять лет, я этих пять лет добросовестно работаю, просто вот выполняю свою работу, просто, наверное. Это заложено родителями так, э, таким образом. И может быть из-за того, что действительно люди в, в таком количестве э, в меня поверили. И это действительно такое вот, ну, может, может быть, даже из-за того, что все-таки... И родился, вырос в городе Шостки, и знают те проблемы и чаяния людей, которые на сегодняшний день они сталкиваются. Ну и, а... и власне, вы действительно вот посланец от Шостки, которого люди знают, и, возможно, еще и такая вот особистая ответственность. Да, действительно, единственный депутат вот за а, период а, этого времени, ну, будем говорить, независимости нашей, да и вообще депутат от Шостки не было просто, коренного жителя Шостки. То есть были, кто-то проживал в Шостке и так далее. Но коренного жителя в не было. И, знаете, вот одно из таких вот ярких достижений, я считаю, за вот этот год работы, это мы приукрасили и переоборудовали парк Карла Маркса. Парк Карла Маркса, которому в этом году исполнилось 85 лет. 85 лет, можете себе представить, с периода Советского Союза там ничего не делалось. Этот асфальт, который находился там, мы еще с отцом в пятилетнем возрасте ходили я за ручку по этому асфальту. И а, эти же деревья, эти же там а, дельфины и так далее. Сейчас этот парк просто переобразился. Это светящаяся аллея с еврокамнем, выложенные бордюрчики. Это посадка новых деревьев. Мы пригласили на посадку деревьев, задействовали все предприятия, детей. То есть это был такой, знаете, как в Советском Союзе помните такой субботник, субботник э, на благо э, людей. И я считаю, что этот парк был сделан, знаете, такой вот подарок для всех жителей, где могут э, от мала до велика все э, отдыхать и проводить время. Фонтан мы э, вот выключили только сейчас. В, в этот период времени он работал э, до 9 часов вечера. Там скапливалось столько людей. И это такой вот просто шок, когда цветной фонтан появился в шустке. Для людей, ну, столько. Я приходил туда, по возможности, каждый вечер, просто одеваясь в какую-то там курточку, без галстука, назовем так. Люди узнавали, все равно благодарили. И это, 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 это такой, ну это такое, честно говоря, гордость за, за это. За За, за наш парк. А да. чи не ображається конотоп? Які є проекти по Конотопу? такі от також визначні, якісь там ключові можливо? А Конотоп, можливотоп най-то приображення такого парку і пам'ятника афганцям, в якому я непосредственно приймав участь. Потім окончание цього парку вже закончилось там ну, вот уже после виборів. І следующим етапом вже заложено в строки бюджету. Один из э, таких проблематичных э, ну, таких мест в Канатопе это на КВРЗ значит, э, водонапорная башня. Водонапорная башня э, она не действует, она уже прохудилась, и та вода, которая поступает, она в плохом состоянии, то есть она очень некачественная. Это такое, ограничит с, э, с таким э, катастрофой экологической. И это уже забито, уже выделены часть денег, но... Ну, будем говорить так, проект есть, нужно только реализация в 2014 году, которую я на себя взял обязательство, пообещал людям, что все-таки нужно это сделать. Я вот сейчас только вернулся с приема в Конотопе. Я, кстати, провожу приемы каждый месяц, где-то примерно в зависимости от графика в Верховной Раде у меня происходит в конце месяца прием и в Шостке, и в Конотопе. Вы працюете в селах. Наскільки от там багато проблем, наскільки вам це цікаво, наскільки люди це оцінюють, Те, що зробили вже ви? Знаєте, вообще в селах очень приятно работать. Я вам так по секрету Не хочу Люди там посекретую. Действительно, то есть, если якщо ти зробиш щось человеку таке добре, то тебе зустрічають просто. От я буквально неділю на той неделе їздив по селам по Шостянському району. У нас був ряд програм, які ми виконали. Там, к примеру там в челеш в селе чаплеевка там сделано было котел в медицинском учреждении потом в клубе еще какие-то реконструкции потом сделано было ну то есть ряд мероприятий мы проводим и вот я приехал люди сначала с такой вот Настороженность, настороженностью ну как бы скопленными вопросами, вопросами да? задали задали вопросы о арендаторах, которые арендуют землю, задали вопросы о тех людях. Ну, будем говорить, те определенные жалобы, которые происходят. Значит, хлеб, как довозится, как власть к ним относится, и так далее. То ну, транспорт, те же дороги. Да, да, да. Дорог там, честно говоря, нету. Дороги нету. И на предвыборной кампании я говорил что предубежденная компания, я не обещаю вам дорогу. И был такой же даже период времени, когда я выступаю и говорю, что они говорят, дорогу нам сделаешь, а можете себе представить, 18 человек приезжают к ним, и э, каждый кто-то что-то обещает. Я говорю, я дорогу вам не сделаю. Они говорят, ну подождите, ну может быть когда-то. Я говорю, но ну, я не смогу вам пообещать эту дорогу. И они говорят, молодец. Я это помню, мы вот сейчас буквально я приезжал, мы обсуждали это. И они говорят, вот молодец, вот честно, э, честно сказал, что это действительно. А у нас эту дорогу 30 лет никто не делал. Вот в 2014 году я запланировал, что я буду эту дорогу делать. И сейчас я вам могу пообещать, что все-таки мы ее сделаем, хотя бы частично. Ямочный ремонт, какие-то какие э, э, серьезные повреждения дороги, потому что там есть э, серьезные углубления. Мы их сделаем. И я взял на себя эту ответственность, я уже знаю, что я ее сделаю. На законодательном уровне, вот проехав по своему округу, да и не только по своему, вот в Путивле мы проезжали, видели один из законопроектов, у меня гласит о защите нашего флага. Я считаю, что наш флаг — это один из главных атрибутов, которые есть в нашей стране, да и в любой стране. Да? И у нас мы столкнулись с тем, что смотрим, то ли обгоревший флаг висит, то ли вообще в одном месте просто шокировано было, когда флаг вверх э, ногами висел. То есть для нас это, ну, честно говоря, неприемлемо. А в некоторых э, значит, государственных учреждениях он вообще не висит. И вот проработав э, ситуацию, мы посмотрели, что нет на законодательном уровне защиты и закона, который бы защищал флаг. Подали этот законопроект. Но, честно говоря, сейчас вот смотрим на ту ситуацию, мне говорят, ну, ну, пройдет этот законопроект, Только ну не пройдет, он не принятый, Еще он не принятый. принятый Хотя актуальность очевидна? Ну, знаете, вот а, на фоне того, что происходит у нас сейчас, а, мне говорят, ну, а, флаг и так будет защищен, никто его и так а, не не будет нарушать, а вот а, идти ли мы плавно перешли идти в Европу или не идти нам в Европу? От це от такої такой вот злободневный вопрос, который интересует нас всіх, схиневір виходять захід, і, чи да ви навірно залишаємось... ви хотіли задати вопрос, да ну трошки пізніше, але вже якщо ми його торкнулись, я хотіла спочатку поговорити про ті проекти, які ви виконуєте з молоддю з підростаючим поколінням. Я знаю, що шосткінські діти обдаровані отримують вашу стипендію, що ви їх возите на на екскурсію до Верховної Ради, ну і таке інше. От якщо можна про це детальніше. если говорить про верховную раду действительно вот такое созрел у нас так бы сам непроизвольно вот на встрече с самоуправлением детским в школах значит есть такое есть такое самоуправление которое значит ну руководит будем говорить всеми школами детское самоуправление и кто-то один из детей задает вопрос а чем вас там кормят мой отец говорит, что вас кормят там в Верховной Раде черной икрой. Знаете, как-то вот такой, ну, я-то отношусь к детям уже с, с довольно взрослыми, но этот вопрос меня немножко шокировал. Я говорю, что, ну, если хотите, давайте приезжайте, я вас пос, проведу и посмотрите, как, чем питаются депутаты. Ну и дальше этот разговор, а что вы хотите увидеть, и кого вы там хотите увидеть, и э, пришло к тому, что да, давайте вот организуемся и едем в Верховную Раду. Э, дети э, из Конотопа, э, тоже самоуправление значит, э, выбрало лучших детей, набрали автобус. Кстати, многие просились и учителя тоже побывать в Верховной Раде, и из Шостки. Так вот, когда приехали э, дети из Шостки, вот те, которые задавали про черную икру, а охрана значит, запускает их только на третий этаж. И говорит, мы не можем вас запустить парламентский буфет. Парламентский буфет. Я начальнику охраны говорю, ну можете себе представить? Вот я перед людьми говорил, что никто не кушает черную икру, а сейчас не пускают в парламентский буфет, и все подумают, ну сто процентов, там черную икру ложками депутаты кушают. Так вот, он говорит, ну ладно, хорошо, я согласен, вот пусть они станут здесь и как бы там не мешают особо депутатам и так далее. Вот такие курьезы у нас были, мы их воспринимаем со смехом. Честно говоря, дети посмотрели, покушали булочки, попили компот, то есть посмотрели, что действительно депутаты это тоже живые люди, которые посмотрели на места, где работают народные депутаты. Ну, как бы в таком тесном общении происходило. А, а что это за проект, такой же ваш, европейские каникулы? Что это такое? Где все реализовано и проект щепок еще ну, это вообще проект потому что он не имеет еще истории он был он был реализован этим летом тоже по просьбе по просьбе э, детей мам э, жителей нашего города и Шостки, и Конотопа. то есть э, был проведен такой э, была такая дискотека на улице э, мы пригласили вообще диджеев сначала сумских, а потом уже и наши местные проявляли себя. И вот такую аппаратуру взяли и устроили просто дискотеку на улице и сделали европейские каникулы. Дискотеку сделали такую для Шостки, конечно, это было просто, честно говоря, там, ну, очень серьезно, потому что мы пенную дискотеку сделали на улице. И люди просто были в таком шоке. Ну и, и назвали э, это европейские каникулы, потому что э, вот, мы можем все-таки по-европейски отдыхать. И хотим по-европейски отдыхать. Вот, вот такой лозунг мы ну, просто... И, и сделаем мы это уже проектом таким с историей. То есть каждое лето мы планируем тоже делать такую, такую дискотеку. Может уже дорабатывать некоторые вопросы там и охраны, некоторые вопросы и распития напитков. Их нужно упорядочить и так далее. Но это уже мы берем и кладем на организаторов. Ну і ще у вас е, також активна робота йде в напрямі підтримки спорту е, молодіжних організацій. Ми про це вже говорили. і Також ще клубів, де куди приходять люди вже похилого віку. Це також цікаво вам? Чи цим займаються більше ваші е, помічники? Можливо, з вашої команди? Наскільки це цікаво Всі, на ваш а, на вашому окрузі? Любой житель міста може звернутися до мене. І багато мене знають з дитинства, От як я вирос, як я, я ходив в школу. ту же самую девятую, дальше, где я работал, где работали мои родители и так далее. И я телефон не меняю уже лет 10, как только он появился у меня, номер телефона я имею в виду. И мне звонят там по... Мне говорили сначала там люди, говорят, ты после выборов поменяешь номер телефона. Я говорю, не поменяю. Так что любой вопрос, который касается вот в городе, ну, если это интересно, спорт особенно, потому что я сам люблю спорт, сам занимаюсь спортом, и сам вот проводили недавно соревнования по волейболу, я очень люблю волейбол, один из таких моих видов спорта, хобби. И проводили такие соревнования, собираемся мы кустом северным, это канотоб Глухов, Путивль, там все из Будда. То есть это тот куст, который мы всегда играем, дружим со спортсменами. И любой, кто значит какая организация обращается, мы стараемся всем помочь, всех обогреть. Ну, еще... А то, что про детей, вы еще я сказали там одна тоже такая у нас новшество, значит мы делаем такие премии, значит лучшему ребенку в школе. То есть долго сидели, спорили, собирались с учителями, с директорами, как же определить лучшего, значит, в каких, в каких критериях? И мы выбрали, что есть такая, значит, позашкольная работа. То ли лучший активист. Вот у нас было начало лучший активист месяца. То есть в этом месяце ребятам кто лучше будет активист в своей школе то будет получит премию от депутата верховной рады потом там лучший историк потом лучший там еще как бы это не по и это уже проходит вот завтра будет третья премия мы выдаем там по 200 по 300 гривен в конвертах я ну, выдаю, это стимул, я, вам а, скажу, я выдаю это детям я просто смотрю на их глаза ну, во-первых, это депутат выдает, да, эту премию лично. Я каждому ребенку, значит, каждому школьнику. Но ну, и потом я слышу а, общение от а, родителей, отзывы от родителей. А, а некоторые, вот, у нас есть семья, которая получила а, две премии от меня. То есть а, и две девочки получили а, премию. То есть они там вообще как бы гордятся этим. Ну... это очень, очень такой Ну, позитивно і мені дуже приємно. Пане Ігорю, буквально три хвилини не більше залишається на те, щоб обговорити головну тему останнього року. Да, і цього тижня особливо це підписання чи не підписання угоди про асоціацію з ЄС. От без політики, бо вже про неї її дуже багато в цьому питанні. От чисто прагматично більше буде позитиву чи все-таки ризиків для України з підписанням чи не підписанням цієї угоди? Ну, смотрите, вот любое, любое такое серьезное решение мы должны принимать, мы, как я говорю, правительство, или мы как люди, мы должны принимать, учитывая интересы нашей страны. Это очень важно. То есть мы как личность, да... Как государство, как личность, мы должны понимать, что, что за этим стоит за этим предложением. Если стоит за этим предложением четкие экономические э, интересы, там, помощь какая-то, так э, Европа должна нам озвучить это экономические интересы. И мы идем туда. Мы не хотим повторить подвиги каких-то э, стран, которых мы знаем, соседей, э, которые там, в течение пяти лет э, были в страшной экономической ситуации. То есть, но в Европу нужно идти. Но какой ценой? То есть нужно взвесить за и против, и, конечно, правительство решать, а нам нужно будет смотреть и поддерживать. Дякую за нашу цікаву розмову. Я думаю, вона була цікава для наших глядачів. Я сьогодні нагадую, що в нашому ефірі був Ігор Молоток, народний депутат України, який був обраний по 160-му 160 виборчому округу. Це Конотопщина, Шосткинщина і частинка Кроловиччини. На цьому все залишайтесь на нашому телеканалі, і нехай вам щастить.